Ни хрена себе, где что ты такую мастерку-то откопал? У папы забрал, дядь. Да не гони, она новая. Ну, конечно, новая, у папы уже забрал. Да ну, какая папа забрал? Папа забрал, она уже затрепанная была, а ты где-то нашел, где-то купил. Ну, она затрепанная, просто я ее установил, у меня есть такой. Ты врешь ты раз, мне, врешь ты, ты мне все. Давай колись, где, в каком магазине, я себе тоже куплю. А, Ладно, да там же блядь. не олимпийские кольца, я же думал там олимпийские кольца, у тебя там кастет. Да, да, да не олимпийские кольца, У тебя кастет. там кастет, фу, это не, это не, не скрепно, ни хрена, не годится. Ну, не рэкет, и то уже хорошо. Да какая разница, какая-то бандитская вот эта вот романтика тюремная. Блин, я хочу как у вас пиджак себе такой же. А это трофейный британский. Британский трофейный, ай-яй-яй. Стримишь, дядя, или так просто сидишь, общаешься? Машину жду. Решил зайти, так сказать, с народом пообщаться. Утром мажу, утром. Сам гу. откуда будешь дядь? Сразу мысль. А как народ? Икра не лезет в горло. Компот не льется в рот. Вот так народ. Скажи мне, зачем ты нацепил э, с с там мастерку на себя? Ну ты ж не блатной вроде, да? Не фраер. Но тебя, наверное, сейчас вообще убьет. Что тут, дядь? Я не вижу. Следи за собой. Ну, качки какие-то. Ну, какие-то качки, дядь. Ну, я не пойму. Ну, ты же не фраер, не блатной. Ну, к чему этот костет? Ой, это называется бред «Матушка Россия». Это, в смысле, производитель так называется? Да, производитель российский «Москва». Надо зайти посмотреть на сайте. Но, честно сказать, мне не нравится. Олимпийские кольца и кастет, ну, вещи мало связаны, согласись. А это не олимпийские кольца. В смысле, олимпийский вот эти вот знак, символ олимпийский. В ДНХ. это разве олимпийский? Да, Олимпиада 80 имела вот такой ровно знак, а внизу 5 олимпийских колец. Ну-ка, дядьки, я сейчас даже забью, подожди. Конечно, забей. Э -э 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 -э. На какой мне Блять. смысл тебе врать? Блять. Как дебила. И переключился. Здравствуйте. Детуйте, детуйте. Детуйте. Скажи мне, ты Блять. мозгом, ты принципиально мозгом не пользуешься или утратил способность пользоваться мозгом в процессе взросления? А что так общаешься? А как с тобой общаться? Ты же француз, где генератор. Какой тебе француз? Какой, француз. какой хреновый француз. А ты кто такой? Я твой начальник будущий. Возможно. Ну, начальник. Возможно. Три начальника. Как вы мне нравитесь, смелые такие поначалу, а потом раз, и не пойду я в штурм. Левитируете, значит. Да, ложки пациента. На моем веку глотали, но ну, так, чтобы вот так вот на десерт вилку левитировать. Видите эту вилку? Ну, хотите я ее съем? Сделайте такое одолжение. Да, это от души. Замечательно. Достойное восхищение. Ложки у меня пациенты много раз глотали, не скрою. Но уж чтобы так, за обедом на десерт и острый предмет, замечательно. За это вам наша искренняя и сердечная благодарность. Друзья, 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 не забываем про наше завдання про поддержку войска. Не забываем, будь ласочка. Ну и, между прочим, можно потроху поддерживать и канал. Это тоже совсем не зайво, друзья мои. Служу России. Молодец, плохо служишь. Плохо служишь. Мира Малкович, мы витание. Это не про нас он сказал, а маленький. Нам, блядь, красавчики, а? Ну, здоров, служивые. Да, Где да, службу рад да, мы несете? Да, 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 здоров, племянчик, здоров. Тебе реак, значит. области служим в Сибири очень холодно. Начало октября уже минус 10 снизу. Да, только что раз разговаривал. Людям вообще не привыкать к этому. А ты южный, да, человек? Очень холодно. Да, за живем. у нас сейчас 20 градусов, футболка ходит. Ну да, да, я в Белгороде. у нас плюс 13, не минус, конечно, но плюс. А скажи минус мне, 10. ты срочку, ну, срочку да. служу, служишь, сынок? Сужу, вот месяц остался мне месяц. А будешь контракт подписывать? Нет желания не имею. А что за войска у тебя, сынок? У меня материально-техническое обеспечение. Но все равно войска. Тыловая, тыловые тыловые войска вот так и называются эти войска я, я, понял, город, они даже не я, я понял я понял тебя я понял Ну это дело тоже нужное скажем прямо все так сказать для фронта все для победы А почему а не хочешь армию, А почему не хочешь дальше так сказать Родине послужить ну, у меня на гражданке все как бы да нормально работа своя есть. Не любишь, значит, родину, Женица да? Да, поэтому не знаю, что сказать. Нету желания. Я говорю, не любишь родину, да? Нет, почему не люблю? Мы живем в любом случае. Не ну любить как? Не получается. Родина в опасности, а ты говоришь на гражданке, жениться. Ну, ну родина в а опасности, что контракт Не У всех же желание есть контракт подписать. Ну, когда Родину в опасности, речь идет не о желании, а о необходимости, сынок. Ну, это тогда надо всем контракт подписывать и всем идти на войну, получается. Не, так тоже, так не, так тоже нельзя. Так тоже нельзя. Кто-то же должен обеспечивать жизнедеятельность государства, ее экономическую составляющую грамотные какие-нибудь люди, там, инженеры, юристы, медики. А ты же все равно ничего не знаешь, вот ты только жениться я, умеешь. Я обеспечиваю армию. Ну-ка что ты обеспечиваешь по ней. Это же ты обеспечиваешь по срочной службе. А где же твоя э, твои проявления любви к родине? родине родина. Родина же тебе взаимностью Родина же тебе взаимностью отвечает. Готова оплачивать деньги. Но подожди, но Родина же тебе отвечает взаимностью. Да. Смерть. Ну почему за смерть? Почему платите за смерть? Ну ну почему раз. за смерть? Парту в честь тебя могут назвать, автомобиль твоей будущей жене подарить, пачку пельменей в конце концов тоже дело нужное. Не везде можно купить пачку пельменей. А Родина в опасности. Ах ты, что ж ты подвисаешь так, а? Так, друзья, стримы, да? что-то подвисает. Ольга, дякую. Есть стрим? Паня Ольга, дякую вам. Дуже дякую. Он за да? Нема стрима Все є, все є. То в мене трошки теж збій був. Є, стрім, я є. Пані Ольга, дякую, бачу. І підтримка праці бачу 60 бачу. За посиланням не бачу хто. Дякую. Ну, друзья, это тоже не зайва, поддержка работы тоже не зайва.